Привет. И оно мне будет рассказывать, что оно не храпит. Я вообще, говорит, в жизни не храплю. Храпит, храпит, блин. Что как храпит? Вставай, водку пить будешь? Петь. Водку будешь пить? Вставай. Просыпайся. Водку будешь пить, Петя? Будешь? Водку будешь петь? Который не храпит. Петр. Петр. Водку пить будешь? Вставай, водку пить. Не будет. Батя будет. Давай, давай, быстренько, водочки срочно налили. Побежали за водочкой. Поехали. Давай, иди садись. Ну. Вот кто водку будет. Вот сюда садись, а то у меня стул не поместилось. Давай на стол. Сейчас я на стул переставлю, просто у меня там ноутбук. А я про что? Все нормально уже. Конечно. Стол поляну накрыла сейчас. Где водка?